Все, мы опять у нашего пса. Вот, скорее всего, видим его последний раз. Пошли погулять. Сегодня его отвезут. Вот, и мы так попрощаться, погулять. Ранти. Там, если получится, его брата сниму. Вот, он сейчас здесь с мамой и с братом живет пока. Та девочка не захотела его больше. И это самое, поэтому его опять отдают другим людям. Мы, к сожалению, не можем потянуть. И муж мой против, чтобы его взять назад. Очень за него переживаю. Очень он мне дорог, но ничего сделать не могу. Сейчас мы чуть-чуть с ним побегаем, поиграем. Здесь пока никого нет. Ронч, ты что там водичку себе нашел? Дети счастливые у нас. Ронч, привет, мужик. Сейчас с ним чуть-чуть время проведем. Тут там яблочки разные. Сейчас пособираем. Тут гулять пошли. Чуть-чуть время с ним проведем. Может быть, в последний раз. Может быть, еще когда-нибудь увидим. Смотря какие хозяева попадутся на этот раз. Но собака очень тяжелая. Он хотя добрый, ласковый, никогда ничего не сделает. И с детьми обалденно. Но тяжелый характер. Там никто не идет? Не слушается. Не хочет он. Он уже большой для этого. Ой, что-нибудь папе. Хотела вам показать здесь. Мы здесь гуляем сверху, как выглядит красиво. Мы тут немного на горке. Так, красиво. Ну, Хэнди, конечно, все это не передаст опять, да, папа? Папа сидит. Ой, отворачивается сразу. Ну, улыбнись ты в камеру. Вот, не хочет. Дети наши там побежали. Воля, сегодня у нас 20, наверное, 5 градусов на солнце, если не больше. Жара. Да, Ронч? Иди, тебе палочку кинут, иди. Здесь какие-то поля непонятные. Дачи там. Там дачи. Или что-то такое. И там тоже. Сейчас пойдем уже назад. И я говорю, если получится, сниму его брата. Но он мощнее, конечно, чем он. Маленький такой, миниатюрный. А тот мощный пес. Классное было время, когда у нас был пес. Детки бегали, игрались. Прикольно. Пить уже хочет. Папе пошел. Папе пошел. Пес, пойдем назад. Смотри. Пойдем. Вон пес. Вон его брат торчит. И мама пришла. Ну, привет, мужик. Ну, привет. Да, мы привели тебе Рончи назад. Ой, нет, это не надо лаять. Детей моих не узнают. Не надо лаять. Нет. Все хорошо. Все хорошо, да. Он злой у нас какой. Да. Мы тут приехали. Сегодня у нас ужасная жара. Суббота до 6 октября. Папа наш разжигает эти, сухие палки. Мы тандырчик разводим. Сейчас буду обед готовить. Ой, очень жарко. Я там сидела возле костра. Невыносимо сидеть, я ушла. Помидорчики внизу немного поотрывала, чтобы те, которые уже растут, успели, может быть, за недельку-полторы дозреть. Вот. Сейчас будем кушать.
Да, Санька? Мои тапки одевает. Я ее одела. Купила себе такую чашку, чтобы посуду здесь мыть железную. Спичек дофига. Они тебе уже как раз, наверное, да? Вот. И разжог такой купили. Вот. Погода классная. Жаркая. Как летом. Я тут решила в домике, пока папа тандыр разжигает, курочку себе поджарить с овощами. Где-то здесь купила. Вот. Ой, упала. Вот такое. Ой, какое маленькое полотенчико. Угу. Наверное, отрезали. Папа в тандырчике будет мяско разжигать. Ой, разжигать, жарить сосиски. Санька мне сейчас помидорки нарежет. Там моцареллу купили. И сделаем салатик. Я вот такой купила приправу для помидор. Посмотрим, что вообще такое. Вот, Санька, вот. Сейчас я досочку тебе дам. Вот. Папа наш уже пиво выпил. Опять сбегает. Все, буду жарить. Все, мы садимся есть. У меня овощи с курочкой. Салатик здесь. Без майонеза, мне сказали. Вот, вот этот салатик сделала. Санька мне помогла. Вот, там сосиски. И папа еще нам мясо сейчас принесет. Мы начинаем, да? Гуден аппетит? Вот такие мы купили маршмеллоу. А открытые, кстати, есть? Эти хочешь? Тут уже с палочками внутри. Сейчас мы откроем. Чего? Сейчас мы откроем. И дети пойдут жарить. Так, детки наши маршмеллоу грилят. Мы чаек попиваем. Наш папа что-то там машину пошел починить. Что делаете? Я показываю мои батарейки, которые мне дали. Не могу так. Вот, ну да, ты не можешь, конечно, это долго надо. Тебе надо быстрее, потому что. А надо долго, ты знаешь? Я на нашу лавочку тут присяду. Вот, держи. Чаечок. И сиди, жди. Вырабатывай этот. Двигайся. Терпение. Терпение, да. Так, мы собрались домой. И тут дети, короче, под конец дня раскатались. Сейчас вот. Давай, Рожка! Пока он там едет, покажу вам свои помидорки. Я, короче, сегодня их обработала. Вот так вот все поубирала. Они у меня лысые теперь стоят. Там давай! Чтобы теперь... На камень залетел. Теперь Максик. Потом Саня. Потом знаю. Пока наш папа там еще компост выкидывает. Дети тут. У-ху! Максу прикольней. Теперь Саша давай. Иди, беги. Потом знала я. Макс, не надо. Давай. Отойдите, сейчас Саша едет. Отойдите сюда. Саню, давай. У-ху! Саня, мои перцы!